Здравствуйте, друзья! Вы на канале «Пора в дорогу». И у нас середина лета, а летом хочется на море. И порой выходишь так на балкон, смотришь на часы 2 часа дня. А может быть, за часика 3 успеешь на море добраться? Мы решили проверить. Так, 2 часа дня. Мы садимся в машину, выезжаем с метро и едем на море. Но мы едем, соблюдая все правила дорожного движения. Не превышаем, не нарушаем. Посмотрим, за сколько мы доедем до моря. Пора в дорогу. Итак, у нас первый чекпоинт. Мы въезжаем в город Запорожье. Через 1,8 километра поверните налево на дорогу Зачиняева улица. Ну да, вот, именно так. Итак, 30 минут и от границы города Днепр до границы города Запорожье. Запорожье. И у нас это заняло примерно 45 минут. В самом начале немножко навигатор чуть-чуть плутанул. В кои веки я поехал через Запорожье по навигатору, и он меня повел какими-то окольными путями. Но по факту получилось, где-то он срезал, где-то мы срезали. И в итоге мы вышли на стандартные 40-45 минут, которые обычно тратятся на проезд города Запорожье. Конечно же, если ехать рано утром, в 5 утра, в 6 утра, то Запорожье пройдется минут за 20, наверное. Ну, а так, получается 45 минут. Едем дальше.
проехали Мелитополь. Дорога из Запорожья до Мелитополя у нас заняла час 15. И Мелитополь мы проехали за 15 минут. Мелитополь я объезжаю, точнее не объезжаю, еду не через центр, а еду по такой типа объездной дороги. И в принципе она в хорошем состоянии, отличная новая дорога, и это экономит путь в плане того, что мы не стоим на светофорах, если бы ехать через центр. Поэтому дальше у нас остается последние километры к морю. И едем дальше. Прошло 3,5 часа, и мы въехали в Кирилловку. Другими словами, от черты города Днепр до въезда в Кирилловку 3,5 часа дороги. Хороший показатель. Теоретически утром проснулся, выпил кофе и поехал на море.